Иди на место, иди. Проходи. Чем буржуйка хорошо чугунная. Вот приехал, мне время хватило пару охапок дров принести, снег немного раскидать. И все, в избушке уже тепло стало, начинает снег таять. И пока сейчас все вещи перекидываю, там еду в избу, все, здесь уже можно будет спокойно находиться, без верхней одежды. Прогрелась труба и, знаете, как ракета работает. Тяга такая. Вон, пар фигачит. Всем привет! Если не здоровался, видео должно начинаться с таких вот позитивных новостей. Но, в общем, добрался я до избушки впервые на снегоходе зимой, так сказать, в этом году. Вещей с собой по минимуму, так как начинаю ездить в экспедицию уже сейчас с декабря. Продуктов с собой тоже по минимуму. Перед уездом, когда собирал лагерь, специально подготовил бочку продуктов и все оставил там на берегу, рядом с палаткой. Завтра утром выезжаю на пробитие дороги, поеду без саней, поеду налегке, беру только бензин. И в течение 2 дней мне надо будет добраться с перевалочной базы. Кстати, вот избушка у нас стала перевалочной базой, так как за полгода я ночевал здесь буквально 3 ночи. Добраться до дальней базы, обустроиться, постараться наловить рыбы, наладить быт и так далее. Сейчас что остается? Накормить собак надо, вещи вроде подсохли. И проблема с датчиком угарного газа, надо будет батарейку поменять, он пиликает перед сном. Ну и сугробы немного разгребу. В общем-то, мы доехали, друзья, вы ждали. Вот избушка, сижу, честно, кайфую. Лег бы спать бы сразу, дел много. Звук сделан специально такой, чтобы ты спать не мог. И вот с севшей батарейкой вообще спать не получится. Так, джипишка. Что она села-то, он особо-то не включался. Что такое, блин? О, ага, нифига себе. Закисло, походу, там. Оторвал. Слишком плотная там защелка оказалась. Вот это. И что придется? Прям так в сандалю. Посмотрел, если буду там сейчас ножом все это делать, все это разлетится. О, нормально. Сейчас проверю. Готово. В избушке перед сном все подготовил. Потом почистил здесь тропинки вон немного. Весь снег смысла убирать нету, так как здесь я буду буквально там 1-2 раза в месяц заезжать, как на перевалочную базу. Завтра вот надо будет сани вот эти вот выкапывать грузовые, чтобы можно было сразу же металл цепануть. И надо где-то в сугробах найти, завалило мелкие сани. Завтра, возможно, их возьму, там бензопилу, бензин. Так, ну вроде бы все. Сейчас что хочу сделать? Вот розетка, генератор от избушки стоит где-то около 50-100 метров. По сугробам не хочу идти, надо прожекторы зарядить. А вот здесь поставлю, сейчас все равно спать буду перед сном без видео. Пусть тарабанит. Ну все, вот так вот мы приехали, расположились.
Сейчас снегоход еще подготовлю. Ну и в принципе все на сегодня. Утро начинается с чашечки хорошего, прекрасного и замечательного кофе. В этот раз Колумбия, 100% арабика. Кофе в дрип-пакетах. Вот смотрите. Вот так вот достаю. Кофе свежий. Очень удобно в походе, в путешествии, в командировке. Вот таким вот образом одеваешь на кружку. Заливаешь горячей водой, главное не кипятком. И ваш утренний прекрасный и замечательный кофе готов. Для тех, кто будет впервые заказывать, порекомендовал бы заказывать именно 100% арабику. Ну а для специалистов также есть кофе с добавлением робусты. Это уже такой более крепкий, насыщенный, бодрящий кофе. Мне нравится 100% арабика. Все ссылки оставляю в описании под видео. Компания Макбуш. За качество кофе ручаюсь 100%. Ночью было минус 40, сейчас минус 35 примерно градусов. Где-то 20 минут ждал, коробка передач не включается, масла все промерзли. Санки решил все-таки с собой взять. Там бензопила, бензин, какие-то рыбацкие вещи по пути сразу же потащим. За день в планах хотя бы 20 километров путика пробить. И за второй день, возможно, уже добраться до базы. Посмотрим, как будет получаться. Собаки замерзли, все, собак оставляю в избе. И сам понемногу трогаю. Первым делом сейчас добираюсь до переправы, до речки. Смотрю обстановку и там уже на хода без остановки едем. По видеоаппаратуре батарейки все по карманам. Надеюсь, что запись какая-то будет. Не знаю, на что снимать, либо камеру снегоходом отогреть. Вообще даже кнопки не нажимаются. Либо в трусы ее потом засунуть. За пазухой не успевает она даже прогреться. Кнопки все задубели. Не работает. Единственная камера, которая зимой хорошо работала. С левой стороны проталина, за моей спиной тоже. И вот здесь неделю назад все была вода посередине. Человек на снегоходе специально подъехал, фото мне потом присылал. Сейчас все замерзло. Из минусов еду хорошо. Очень много снега нагребает снегоход, но едет. Подвеска вся промерзла, подвеска не работает. Есть такие некоторые нюансы. Вот наш выезд, заезд и выезд. Сейчас с разгона, в общем-то, переезжаю. И все, без остановки. Чая с собой нету, взял котелок, дрова. Возможно, где-то надо будет останавливаться. Из запланированных 2 дней, наверное, придется дня 3 бить дорогу. Вот такой вот сугроб впереди нагребает. Сейчас еду без скорости. Если на скорости я пойду, ну дорога потом вся как пьяный ехал. В обратку как возвращаться?
Вот так вот понемногу, километров 10-15 в день надо будет бить. И нормально. Самое что интересное, это самая мелкая колея, которая здесь есть. Хочется, конечно, газануть, но толку нету. После меня след будет не пойми какой. Изначально, когда в полный газ шел, все было нормально, но там нету колеи. И вот в том году, я же не могу в каждом видео, да, каждому объяснять. Снегоход сейчас провалился, все, он на левой стороне. Здесь уже старался бить понемногу. И псевдо вот такие крутые таежники потом начинают учить жизни, то, что надо накатывать 3 бураницы, потом ты будешь ездить и якобы нигде не будешь проваливаться. Но когда ты говоришь, что здесь колея, видать, это все мимо ушей пропускают. Что происходит? Вот я сейчас сижу на сугробе, в сугробе, да, плотная площадка. Как только лыжа у снегохода наезжает вот сюда, опа, все, вот смотрите, выше пояса глубина. Лыжа скатывается, и так будет на протяжении всей зимы. Ты потом и ездишь вот здесь как инвалид. Только вот то, что ты накатал за всю зиму, вот этот путик, только по нему ездишь. Только ты влево-вправо, все, снегоход на боку. Снег еще не утрамбовался, а в колее он вообще трамбоваться не будет. Сани оставляю, снег пухлый, тяжело идти. В общем, впереди дорога-то будет все уже, а колея будет все глубже и глубже. Взял с собой лебедку, вот специально сиденье около избушки скинул. Цепь взял, бутерброды, котелок. Ну и вот так вот сейчас выехал. Санки вот там оставил. Надо будет еще снегоступы взять. И все, поехал. Там, где шея, пар выходит, все полностью задубело. Но на улице, кстати, потеплело немного. Сейчас заводил снегоход, также включил камеру. Перед выездом проверял уровень масла. Ну, с маслом все нормально, у меня и масло как бы есть. А почему-то давление, кнопка загорелась, масло. Так и не понял, что, испугался, выключил, завел. Сейчас все нормально. Прошел, наверное, километров 10. Наверное, 15-ку постараюсь добить. Уже на самом деле темно. Эта камера так настроена. Прошел примерно 17 километров, но эта колея бьет любого. Провалился, все нормально, опять видите, лыжа ушла на правую сторону, и там прям сантиметров, наверное, 70 на боку лежит. Сейчас буду понемногу разворачиваться, протаптывать в обратную сторону дорогу. Если так посчитал, каждый день буду ездить,
завтра можно подольше попробовать, то в принципе доберемся. Сейчас проехал уже несколько таких значимых болот. Смотрите, там луну видно, вон. Ладно, надо выезжать, да, переть до саней. Сани с собой никакого смысла тащить нету. По такому снегу держит снегоход. Постоянно отцеплять их. Очень не включился. Камера-то выключила. Картина называется «Выживальщики курят в сторонку». В общем, чая-то у меня нету. Чай там, около палатки. Кофе забыл, оставил в избушке. По пути снег много не стал есть, чтобы горло не болело. Сейчас закипячу воду на костре. Костер называется «Быстрый». И пару веток добавлю от елки, да и все. Так, чтобы хотя бы в чувство себя привести. Сахара бы надо было. Шоколадка там, все, забыл что-то утром. Колбасу взял, это взял. По снегоходу прет как танк, но с моим телосложением, конечно, это в обратный путь ехал. Не могу, не хватает моих сил на обратный путь, в общем-то, руками рулить. Полтонны где-то снегоход, снаряженный массой, с бензином, со всеми вещами, что я сейчас везу. А мой вес 75 килограмм. Так, надо бучков подготовить. Для аромата так немного. О, елочка. Опа. На все про все. Минут 15 ушло. Вообще недолго. Смоляк вот напополам рубанул. Маленькую часть на щепки. Эту на снег часть. И все. Все готово. Вот так сбоку прям поставил. И нормально. Завтра буду продолжать бить дорогу. Надо будет с собой еще, ну хотя у меня здесь в санях, сани оставляю здесь. И завтра сани потащу, так как сани немного путик приглаживают, как бы путик получше становится. На обратный путь ехал я не быстрее, чем в эту сторону. То есть, ну, скорость не такая быстрая, потому что гусянка проваливалась, яма, а лыжи-то поверху шли. И надо на обратном пути все это также продавливать. Сейчас все продавил, часть дороги сделана. Но я рассчитываю, что, наверное, дня 3 придется бить. Потому что, уехав 20 километров в одну сторону, в обратку-то еще плюс 20 и еще плюс 20. А там, где ты проехал только свежий след, очень тяжело. Не хватает сил руль крутить. Уже останавливался несколько раз там. Натяжитель такой есть, чтоб типа нагрузка либо наперед, либо назад снегохода была. И в ту сторону крутил, и в ту толку нету. Может расширить ли то, что слишком здоровое. Что там такое попалось? Кстати, прикольно получилось. Новогодний такой вкус. Кстати, всех с наступающим.
Новым годом. Постараюсь пробить дорогу и успеть дня на 2 мотануть. Встретить Новый год с вами здесь в тайге. Установить жерлицы. Загадывать не буду, главное доехать, посмотрим. Все как есть. Блин, чай-то прикольный получился, ничего такое. Главное с ветками не переборщить, чтоб ядовитый вкус не стал. И нормально. Колбаса, блин, смерзается. Зараза. Хрустить начинаю. Костер завтра, если успею, пока в бок все это скину, остановлюсь, тоже чайку попью. Надо, чтобы не сгорело. Нормально. Когда подъехал, градусник вот здесь стоял, была температура минус 40, потом градусник упал, вот на снегу полежал минут 10, минус 34, но я думаю, вот это вот такая самая правдивая погода. Градусник в магазине выбирал, но вот шкала все равно на одно деление соскочила, ну где-то 34-35 градусов. Где-то последние полгода печку вот так растапливаю, раньше с ума сходил, заготавливал много щепы. Когда дрова сухие и растапливаешь берестой, щепа не нужна, разгорается и так. Вот этого запала, вот такого куска, ну парочку можно, хватает, чтобы все это горело. Вообще щепы нету, так закинул и все разгорится. Все со временем приходит. Как говорится, вопросов больше, чем ответов. Сейчас подожду, бензогенератор тарабанит, эти отойдут камеры, заряжу. Холодные батарейки заряжать нельзя. Кофе надо попить. Ну что, завтра по-любому 45 упанет. Как вот быть? Что делать-то? Кайгуша. Ай ты моя хорошая. Одна там
в яме прячется, что-то задумала, блин, нехорошее. Ну все, все, все. Время 12:30. Скорее всего, буду корректировать планы, так как некоторые вещи не успеваю. Завтра, если не ошибаюсь, по прогнозу самый холодный день. Сделаю день отдыха на базе здесь. Сейчас записывал, показывал лыжи, которые поменял в марте. Это накладки на лыжи. На снегоходе Stealth сейчас установлены лыжи из-за санкций от тайги. Такие мелкие узкие лыжи. И вот стояли накладки, 3 номер. Была оттепель, я решил вообще самые крупные купить и купил от Yamaha Viking. Сейчас тоже их там сравнивал, показывал, но завтра увидим. Успел зарядить все аккумуляторы. И бензогенератор ушел в ошибку, заводится, работает, но не выдает электричество. Красная лампа загорается. Минус 38 температура. Меняю накладки. Ну что с такой погодой? Сейчас пока непонятно. Я-то выдержу, техника выдержит или нет. Вот генератор на отогреве. Не знаю, что он в ошибку уходит. Сейчас по накладкам. Это у нас китайская накладка от Yamaha Viking. И в чем разница? Ширина где-то 2 сантиметра, но это немного. Вот эти вот отверстия, когда засверливал, лыжа здесь нормально не встает. И накладка смещается под снегоход на 10 сантиметров, ближе к гусянке. И когда руль поворачиваешь, аж задевает гусянка об накладку. Возможно, из-за этого плохо рулится. Плюс нос здесь, смотрите, какой широкий. Вот родные, которые стояли. Она смещена на 10 сантиметров, наоборот, вперед снегохода. И плюс нос вот такой вот зауженный. Устанавливаю обратно и буду ездить на этих. Ну, нереально рулить. Сейчас все соберу. Ну, что будет завтра, пока неизвестно с такой погодой. Все полностью готово. Заменил накладки, отремонтировал бензогенератор. Там заслонка перемерзла. Если погода позволяет, завтра уезжаю. Ночная обстановка в избушке. Вот так вот здесь все вещи расположил. И сейчас перед сном напоследок решил еще пожарить целую сковороду мяса. Пол сковороды бабахну и ложусь спать. Кстати, хожу практически здесь в избушке в трусах. Ну, можно называть избушка, можно называть домик в лесу. Сделан каркас из бревна. Обшито все доской, потом утеплитель толщиной 5 сантиметров, ветрозащита и ОСБ плита. Очень тепло в избе. Буквально немного подтопил, и здесь просто жарище. Ночью спать тоже комфортно. Так, мяско, потом что там у нас? Лук, чеснок, специи добавлю. Вот такой вот у нас продуктивный день. Везде надо все успеть. Собаки уже отдыхают. Собаки, кстати, в такой мороз находятся, если что, постоянно в избушке. На улице они полчаса и потом обратно просятся. Всем доброе утро. Так, 55 метров пруги осталось дойти. Иногда приходится ей оповещение делать. И она сразу же возвращается, уже привыкла вот так вот. Тайгуша-то здесь у нас. Ага, во, все, прибежала. Ошейником чуть-чуть. В общем-то, вчера-то 40 было, не знаю, заведется снегоход. В 4 утра проснулся. Вышел на улицу, по нужде смотрю, температура пониже, 34-35. Сейчас масло доливаю и поехал. Утром сладкого что-то охота, ничего нету, вон. Сахар беру вот так вот, с кофе. Так, перебежала.
то, что вчера ехал целый день, сейчас проехал за час. Пару раз застрял с санями, скинул в колею. И погода-то потеплела. Вообще обычно с собой 2 куртки вожу. Одну до минус 15 и вот это до минус 35. Та синяя, конечно, не особо качественная, но для таких дел пойдет. Что происходит? Сырой становишься. Это еще хуже, чем немного промокнуть. Изнутри влага идет, потом продувает и заболеешь. Немного скину. Сейчас доеду до болота, скину санки. И потом буду через километров 10 уходить в лес. Буду продвигаться вдоль леса около 15 километров. Если, конечно, успею. Время 12 часов. Вот здесь вчера закончил бить дорогу. Санки оставляю и выезжаю вперед. Сейчас, наверное, с камерой немного проедусь и потом камеры все уберу и буду только заниматься дорогой. Кстати, расширители эти полегче стало. Ну, морда валится сильней. Где-то плюс, где-то минус. По снегоходу я потом пару слов своих скажу. Так вот потихоньку и буду ехать. Красота вокруг, тайга. Это старый зимник. В конце декабря дни очень короткие, постоянно темно. Световой день максимум 6 часов, ну так примерно 5. И подсчитав свое время, когда застрял, когда провалился в колею, пока достал камеру, установил, 3 часа из 5 теряется на то, чтобы вытащить снегоход и заниматься видеосъемкой. Остается ехать по светлому буквально 2 часа. Когда отложил камеры, в этот день проехал самый протяженный участок, но чуть-чуть все равно не получилось добраться, но об этом чуть позже. Добрался до очередной важной точки, и вот термоса с собой нету, и это проблема. Чай надо в лес заваривать. Сейчас поеду, пробью путик в обратку, разведем костер, и нахожусь я на очень значимом месте. Здесь есть старая дорога, по которой, ну, на снегоходе никогда не ездил. Видел на вездеходе, дорога эта вся заросшая, и пробиваться надо будет вдоль дороги по лесу. Остается добраться до базы 10 километров. И в чем плюсы? Погода стала где-то минус 12, минус 15, снег трамбанулся. И вот когда проезжаю, сразу же можно идти по буранице, то есть снег трамбуется хорошо. Это не как в минус 35 было, вот этот пухлый снег туда-обратно, он даже не утрамбовался толком. Едет снегоход сейчас везде, колею стараюсь объезжать там, где вот ветки показывал. Здесь колеи не должно быть, но здесь придется продвигаться по лесу. Надо вести коптер и, возможно, постараться подъехать к данной точке еще по темноте, уже по пробитой дороге, часам к 8 утра, к 9, когда светлает, и уже сделать последний рывок. И надеюсь, что Новый год мы встретим именно там, на базе, там, где металл, там, где хорошая рыбалка, хорошее, в общем-то, настроение и так далее. Но ехал сейчас, ну, на самом деле, не так уж сложно. Ехал очень хорошо. И рулится снегоход, и не валится. Прям замечательно. Пока костер разводил. Так, черное все. Мне все смешно про этих выживальщиков. Вот я разрыл метровый сугроб для того, чтобы развести костер и попить чай. И главное, с таким серьезным голосом где-нибудь за лыжной базой. Вот я разрыл еще 3 метра снега для того, чтобы добыть немного листьев брусники. Надеюсь, у нас и зрителей таких нету. Надо этим выживальщикам показать, как костры в тайге делаются за 5 минут на раз-два. Так, что, вчера мне понравился чай, который с елки. 2 веточки добавил. Сейчас для эксперимента добавлю 3 веточки. Без сахара, без ничего. Очень понравилось.
Что-то с дуру сначала рядом с костром сел вот здесь. Картинка такая красивая. Блин, чуть не сгорел по итогу. Сейчас пару слов скажу по снегоходу. Ну и вообще по событиям. Я думаю, то, что вот сейчас перед праздниками, перед Новым годом 99% кто смотрит видео, явно вы смотрите все это дома. В тепле, в хороших условиях. Не ленитесь, наводите активность. Приеду в четверг, загружу видео, почитаю ваши комментарии и в ночь сигану обратно для того, чтобы успеть отпраздновать Новый год. Обязательно пишите. От вас вообще ничего не убудет. Я уже об этом как-то говорил. По снегоходу пару слов. Снегоход нормально. Вроде бы как не ломается. Прет как танк. Но за второй год, вот то, что я езжу, сделал такой вывод. То, что эта техника для человека, наверное, с массой от 90 килограмм. 100 это вообще будет идеально. Если ты весишь 100 килограмм, то этот снегоход, ну, он будет более-менее адекватней управляться. Я, конечно, уже привык, не жалуюсь. Ну, что есть, то есть. Но все-таки склоняюсь к тому, что мне и раньше зрители писали. А все всегда приходит с опытом и с сравнением. Пока ты сам все эти этапы не пройдешь, ну, лично вот я так делаю, мне там как-то меня убедить навряд ли что-то получится. Потому что я всегда был на своей волне, всегда и буду. Все-таки я склонился к тому, что, возможно, на следующий год этот снегоход буду продавать и брать бэушную иномарку. Что-то из Скидо, потому что импортный снегоход с такими же параметрами, с более мощным двигателем, с более еще меньшим расходом бензина, с такой же шириной гусеницей, весит 290-300 килограмм, ну там 315, а вот этот, я говорю, с полной массой под полтонны. Буду менять все-таки снегоход. Этот сезон отъезжу, там уже будем смотреть. Ну а так, если человек 100 килограмм массой, вперед из песни. Так, что-то там у нас вообще картинка пропала. Пробую чаек. Ну, новогодний. Новогодний. Обалденно. Обалденно ты живешь по тайге. Целый день один ползешь.